Кашель при постназальном затеке характеризуется определенной частотой. Он чаще всего появляется в положении лежа на спине, либо в другом положении, так называемом дренажном положении у пациента. Связан обычно с заболеваниями лор-органов и проходит самостоятельно после их излечения. Кашель чаще всего сухой, надсадный и при диагностике не связан с нарушениями функции дыхания или спирометрии.